читаю стихи русских поэтов, начиная с 18 века и по наши дни. Упор делаю на региональных поэтов, знакомых, незнакомых. Всегда хочется и почитать, и, наверное, и послушать хорошие стихи, о которых вы даже не знали. Слушайте. Геннадий Кононов, Псковская область, Пыталово. От России вдали, напряженно бесполый и квелый, ни с женою, ни с Богом не споря, допиваю декабрь невеселый. От России вдали, в Сальвадоре. Снег с лыжнёю на склоне таланта невесомой рукой нарисован и елозит смычок музыканта по струне миокарда басовой. Все по Чехову, глухо и голо, все по-зимнему голо и глухо. Но вонзился зигзаг рок-н-ролла в слякоть мозга сквозь левое ухо. Поднялся я, лицо утирая, стерся глаз, но сквозь дырку в заборе ночь узрел я. От края до края, от России, вдали, в Сальвадоре. Ветер свищет и свищет в миноре, а России вдали, в Сальвадоре. Поллитровка допитая, сорри. На пороге небесной отчизны вмиг развеются все наваждения. Лучший миг моей заспанной жизни. За мгновение до пробуждения. Вот диплом мой и паспорт. Возьми, полистай не спеша. Всех живых я живее, и свет мой не сгинет во мраке. Я не бомж, господа. Говорят, у меня есть душа. Я плачу за жилье, состою в профсоюзе и браке. В документах указаны имя и возраст, и пол. Без труда в 5 минут я любую анкету заполню. Снимки предков я в старом альбоме недавно нашел. Рассмотрел с ощущением странным. Как будто их помню. Я люблю свою землю, я не уеду в Париж. Что бы тут ни случилось, у нас есть надежды и силы. У страны есть герои. Добрыня, мальчишки-бальчиш. Так что я не безроден. Придется, умру за Россию. Неуверенный дождь. Ушла только юность, она не воротится. Под низким октябрьским небом все то ж. Прохожий спешит, а асфальт не торопится. И тихо шуршит неуверенный дождь. Теперь мои двери не всем открываются. С особой тоскою я чувствую ложь, когда параллельные пересекаются и тихо шуршит неуверенный дождь.